Недавно в одном из интервью независимому информационному изданию из России Лукашенко раскрыл страшную тайну про Путина. К нам в руки попал фрагмент из интервью, и сейчас мы вам его расскажем. Якобы этот Путин отличается от того, который был в 2000-х, сказал Лукашенко. Цитируем. Знаете, тот Владимир Владимирович был другой, открытый в себе мужчина, с которым приятно вести переговоры, неважно какого формата, будь то представительские, то дружеские. Владимир Владимирович всегда понимал меня с полуслова, было видно, что человек служил, что за его спиной немало опыта, из него лилась искренность, которой хотелось верить. Отношения у нас сложились хорошие, я бы даже сказал искренние, поэтому руку помощи я у него всегда мог попросить, но потом начал замечать очень странные изменения в его внешности. Как то на очередном саммите, который проходил в 2012 году в Ашхабаде, мы встречались обсудить дальнейшие перспективы стран СНГ в стратегическом направлении, касающиеся политики и экономики. После заседания мы обычно ведем переговоры без СМИ между собой, так сказать, в дружеской обстановке. И тогда я заметил, что у Владимира Владимировича изменился голос, стал другим, и заметил это не только я, здоровье у него было в порядке, выглядел, правда, как сам не свой, как будто подменили, смеется Лукашенко. К сожалению, это только часть интервью, но из него можно понять, что Лукашенко тоже видит различия между тем Путиным и нынешним. Не значит ли, что у нашего президента есть двойник? По крайней мере, президент Белоруссии тоже об этом догадывается или знает, но своими словами он это частично подтверждает. А как думаете вы? Делитесь своим мнением в комментариях. Страшно, что вместо хорошего президента мы получили человека, которого обсуждают не за политические заслуги, а за хирургическое вмешательство над своим телом. Это я еще молчу про его многомиллиардные махинации, с помощью которых он обворовывает свой же народ. С помощью налаженной путинской системы принимаются непонятные законы, превращая нашу страну в государство тоталитарного режима. Страна с таким потенциалом, с ресурсами, с гениальными умами, встала на дорогу деградации и геноцида из-за одного человека. К сожалению, действительность только это и показывает. Российско-белорусские отношения носят характер союзного сотрудничества. Дипломатические отношения установлены 25 июня 1992 года. 8 декабря 1999 года был подписан договор о создании союзного государства Белоруссии и России. Его подписанию предшествовало образование в апреле 1996 года Сообщества России и Белоруссии, а в апреле 1997 года Союза Белоруссии и России. Правовую базу российско-белорусских отношений составляют более 220 межгосударственных и межправительственных договоров и соглашений. Многосторонние соглашения о сотрудничестве связывают страны также в рамках СНГ и ОДКБ. Белоруссия – стратегический союзник России. Это закреплено и в концепции внешней политики Российской Федерации, где в качестве одного из региональных приоритетов подтвержден курс на расширение стратегического взаимодействия с Белоруссией в рамках союзного государства в целях развития интеграционных процессов во всех сферах, а также углубления и расширения интеграции между странами в рамках Евразийского экономического союза. Свидетельством приоритетного для России характера отношений с Белоруссией является высокая динамичность двусторонних контактов на высшем и высоком уровнях. В 2018 году состоялось 13 встреч и контактов президента России Владимира Путина и президента Белоруссии Александра Лукашенко. В 2019 году состоялось 10 встреч президентов двух стран в двустороннем формате и на полях различных многосторонних мероприятий. Как мы видим, отношения между странами все равно остаются более чем дружественными. Россия и Белоруссия – страны, которые частично экономически зависят друг от друга. Касательно политических отношений, то тут все стабильно в положительном ключе. Особое место в двусторонних связях занимают вопросы сотрудничества в топливно-энергетической сфере. Россия является основным поставщиком нефти и газа в Белоруссию. В последние годы поставки в страну составляли около 21 миллиона тонн нефти и 20 миллиардов кубометров газа. Активно развивается сотрудничество России и Белоруссии в рамках Организации договора о коллективной безопасности ОДКБ и коллективных сил оперативного реагирования СОР ОДКБ. На регулярной основе проводятся совместные военные и антитеррористические учения. Значимой составляющей российско-белорусских отношений являются межрегиональные связи.
Более 80 субъектов Российской Федерации имеют торгово-экономические отношения с Белоруссией. Создано около 80 крупных совместных сборочных производств. Функционирует свыше 200 субъектов товаропроводящей сети с белорусским уставным капиталом, с российским – более 3,3 тысячи. Производственной кооперацией связано свыше 8 тысяч предприятий, работает больше 1000 совместных производств. В Белоруссии работают около 2,5 тысячи совместных предприятий или с участием российского капитала. Так или иначе, очень странно, что президенты стран замечают непонятные изменения то во внешности, то в голосе у Владимира Владимировича. Как вы думаете, сколько клонов у Путина? Друзья, прошу вас поставить лайк и подписаться на канал.